О, это новогодний сбор команды Steel Brothers Team. И мы будем играть в 2 скрипа. А теперь шумим. Что это? Двуха? А, винт. Так что вы выбираете? Я за 2 винта. 2 винта? Двуха. Все-таки ты был прав. Ну я почти. Все-таки ты прав. Ну я Не, что-то а он обороты делал вначале или что? Ебать, я подумал, он солнышко хуячит уже. чисто по Что за ногам хуйня? ходили. Кто на турнике? А не важно. Ярик. Не важно. Все, не посмотрю. Смотрим сюда. Блин, Ярик, это должно быть название. У этого элемента должно быть название. Может, переделаешь? Желательно простое название. Если ты придумал название, это не считается. Ладно, попробуйте угадать. Угадаем. Это есть значение, я просто руками ударил. Какое название? Владимир с ударами руками.